Здрасте, здрасте! Всех кого, так сказать, не видела, не видела я из вас практически никого. И, как это, как говорят модные инфо-цыганские блогеры, досмотрите это видео до конца. Самое главное я скажу вам в конце этого ролика. Итак, начнем с неглавного. Люди в этом мире в основном больше боятся не того, что на самом деле с ним происходит, З ними. А більше вони бояться того, чого вони бояться. Тобто того, що вони ждуть чи що вони собі придумали, а вдруг, а якщо не дай Бог, а там, я щось там туди, а мені не то, а там а если вдруг то не так, І, і от, це от люди бояться, страдають і мучаються. А то що з ними відбувається по-настоящему, ну произошло і произошло, що тут бояться. Нічого вже як би, страшного. и бояться нечего. И вот как бы получается, что ваши страхи, ваши переживания и ваши тревоги, от которых вы так все лечитесь и страдаете, ну не все, но многие, они беспочвены. А то, что по-настоящему почвены, оно або не страшное, або не имеет значения, або вы на него даже внимания не обращаете, а продолжаете бояться то, чего нет. И, как я обещал, самое главное и самое важное в конце ролика. Сегодня среда. До свидания!